Глаза ясные, как синева неба. Отличительный признак контрактора. Того, кому король духов ветра дал власть над всей атмосферой Земли. Печать ветра. Что? Он здесь. Я ждал тебя, Рюя. Так вы собираетесь принести в жертву моего брата? Эпизод 4. Контрактор. Рюя? Не может быть. Я не заметила ничего присутствия. Если первоклассный маг ветра притаится, то никакой маг огня не в состоянии обнаружить его. Сражайся с ним на близком расстоянии, и что бы ни случилось, не отходи от него. Не вздумай мне приказывать. Явись, Энрайха! Демонов, которые не могут быть поражены Энрайха, не существует! Где мой резерв? Казума! Казума? Я пойду дальше, оставляю его на тебя. Желаю удачи. Увидимся. Предатель! Иди, Каннагирен. Сломай своей силой печать, которая связывает нашего бога Гехоу. О боже, поглоти дитя Каннаги и дай нам твою силу. Силу уничтожить Каннаги! В самый последний момент. Оставайся пока там. Брат! Ты наконец проснулся, брат. Брат! Что ты делаешь? Дал себя так легко поймать. Ты мужчина, а не несчастная девица. А? Прости, брат, но мне больно. Почему? Почему ты лезешь в наши дела?
Оскорбление и унижение угнетенных. Тебе это должно быть знакомо на личном примере. Ягами Казума, я уверен, что ты все так же ненавидишь Каннаги. Но с сентиментальной точки зрения я на вашей стороне. Брат? Тогда почему ты на стороне Каннаги? Мы оба держим злость на Каннаги. 100 миллионов йен. Что? Меня нанял глава клана за 100 миллионов йен. Брат, ты здесь из-за денег? А не чтобы спасти меня? Мой принцип добиваться всего, что могу. В данном случае я хочу убить 2 зайцев одним выстрелом. Ублюдок! Я не дам нашей заветной цели быть сорванной подонком вроде тебя! Рюя! Аяна, значит, она проиграла. Не может быть! Для сестры проиграть! Энергия накапливается. Это он, Рюя! Пришло время нашему богу войти в твое тело! Великий Гехоу! Для начала не спошли божественное наказание на братьев Каннаги. Великий Гехоу! Теперь ему нужна главная семья Каннаги. Почему? Разве этот демон не на их стороне? Он был заточен так долго, что, возможно, обезумел. Все, что у него осталось, его ненависть к Каннаги, тем, кто запечатал его. Как жестоко. Эти люди просто поплатились за то, что сделали. Но ты слишком наивен. Брат! Я отправляюсь за Рюя. Меня не заботит, что произойдет с Каннаги. Но если глава клана умрет, плакала моя награда. Но перед этим... У меня, похоже, будут проблемы, если я не верну его на место. Сестра! Да уж, говорила, не проиграет. Сестра, ты в порядке? Сестра! Брат, как сестра Аяно? Ее смерть лишь вопрос времени. Хотя ее рана несерьезна. Жуткая энергия, вошедшая в нее, почти приблизилась к месту, откуда она распространится по ее телу. Нет. Ее никак нельзя спасти? Не то чтобы это было невозможно, но... Это будет расточительно. Что ты сказал? Ты знаешь, это дорогое лекарство. Возможно, мне никогда больше не придется держать такое в руках. Так ты собираешься бросить сестру? Лекарство для тебя дороже сестры? Да какая разница, если Аяно умрет? Ты можешь стать наследником Энрайха. Наш старик будет счастлив, я уверен. Не глупи! Отдай мне лекарство! Ярость, подобная бушующему пламени. Ключ к полной синхронизации с духами огня. Я тебя понял. Не будь так агрессивен. Так не получится. О нет!
Что ты со мной сделал? Идиот! Какие неблагодарные слова своему спасителю. Что? Сестра! Я так рад! Правда рад! Рен, Брат спас твою жизнь, сестра! Дав выпить тебе лекарство, что он принес с собой. какое еще лекарство? Эликсир. Эликсир? Что? Что? Секрет из секретов алхимии. Видишь, я же говорил, что не буду больше держать его в руках. Ты ничего не хочешь сказать? Спасибо. Не беспокойся об этом. Я внесу его в статью расходов. Еще 100 миллионов. Эй, ты! Кроме того, почему ты проиграла? Не ты ли говорила, что нет такого демона, которого не поразит Энрайха? Разве ты не могла сжечь Рюя, пронзив его мечом? Ну, это... А, так ты не могла поразить его своим Энрайха. Во-первых, это ты навязал Рюя мне. О, мои извинения. Я не думал, что ты окажешься так слаба. Значит, ты была серьезна, когда пыталась порубить меня в тот раз? Я-то думал, ты сдерживала свою силу, потому что я твой родственник. Таков твой нрав. А? Рен. Да! Ну что, продолжим путь. Туда. Его энергия усилилась. Это точно Рюя? Если его энергия продолжит расти, это привлечет злых духов, скрывающихся внизу под землей. Ты можешь ударить, как в тот раз? Что? Будущая глава клана Канаги стала цыпленком после всего одного поражения? Я знаю. Устранять демонов — прерогатива Каннаги. Даже ценой своей жизни я буду сражаться с ними. Даже не заикайся о том, чтобы распрощаться с жизнью. Смерть — конец всему. Твое прошлое и будущее исчезает в одно мгновение, и другого шанса не будет. Зато пока ты жива, у тебя есть шанс победить. Выживший будет победителем. До самого конца. Не сдавайся. Вперед! Смотри! Рен! Я позабочусь о злых духах. Я рассчитываю на тебя, мой маленький брат. Да! Огонь Каннаги — это огонь очищения. Эта сила дарована нам, чтобы уничтожать зло. Именем главной семьи Каннаги. Злые духи, возвращайтесь во тьму! Что ты делаешь? Заткнись! Сзади! Казума! Это плохо. И что ты предлагаешь нам делать с таким, как он? Думай только о том, как поразить Рюя. Я буду сдерживать его ветер. Сдерживать такое? Как-нибудь справлюсь. Так что ты нанесешь решающий удар. Ведь сможешь? Вперед! Так, что мне делать? Даже если я создам вихрь той же силы, что и его... Нет, наверное, лучше тогда отбросить его. Вперед!
Нисходящий ветер? Потрясающе. Это будет решающий удар. Почему ты чудовище? Он выдержал такое, но зато осталась только одна рука. Хотя она должна была принять бой. Аяно! Я собираюсь выполнить разрушительный прием, так что выиграй время! Кто ты такой, чтобы мною командовать? Выиграть время? И где же подкрепление? Эй, Казума! Казума! Казума, ты идиот! Если я умру, то стану духом и замучаю тебя. Я достану тебя у кровати ночью и не дам тебе выспаться. Согласно контракту, дай мне силу всех своих ветров. Казума, еще не все? Я не могу победить с моей силой. Так что ты нанесешь решающий удар. Ведь сможешь? Нет, я не могу. Не могу одолеть его. Так что он не сможет. Я собираюсь выполнить разрушительный прием, так что выиграй время. Ему больше нечего от меня ожидать. Что? Будущая глава клана Канаги стала цыпленком после всего одного поражения? Не недооценивай меня. Не играйся со мной. Я и сама справлюсь. Просто стой и наблюдай за мной, пока жив. Ты издеваешься надо мной. Хорошая работа. Казума. Что случилось с твоими глазами? А, это? Эта метка оставлена королем духов ветра, как символ контракта. Король духов? Контракт? Контрактор? Ага. Не может быть! Итак, пришло время поспать. Рюя! Ветер Рюи, ты очистишь его? Аяно. Верно. Сгинь, нечисть! Брат, сестра. То есть ты сам мог справиться, так?
Не факт. Даже контракт с королем духов не универсален. Это действительно так? Раз уж тебе потребовалось столько времени на подготовку. Ага. И когда ты реально был готов? Примерно когда тебя отшвырнули. Почему ты тогда не мог поспешить помочь мне? Сама подумай, если бы все закончилось без твоего участия, ты была бы лузером всю оставшуюся жизнь. Ты обладательница Энрайха. Тебе лучше заняться делом и порезать его на куски, вместо того, чтобы угрожать. Я знаю! Решающий удар был очень неплох. Чего это ты хвалишь меня так неожиданно? Кстати, как долго ты собираешься так сидеть? Брат? Сестра? Идиот! Так, еще одно яркое представление. Это тоже работа того мага ветра? Значит, ты действительно вернулся? Казума. Ну, я пошел. И чем ты собираешься заниматься? Посмотрим. Ты уже не молод, не перенапрягай себя. Мальчишка. Релиз подготовлен командой RG Animax при поддержке anifilm.tv. Перевод Шуршур. Роли озвучили Моса и Константин. Тайминг Doom 13. Работа со звуком Pro Gamer. Отдельное спасибо Фаю. Озвучено в 2013 году для бесплатного ознакомительного просмотра, не для продажи. До новых встреч! Непростительно! Это чертов Казума! Куда это он собрался с этой женщиной? Да еще и прогуливаясь под ручку! Что они делали в том отеле? Что? Мисао, о чем ты задумалась? Не говори, что всерьез думаешь убить Казуму такой ничтожной атакой. В следующей серии «Печати ветра». Так, что отбросило сомнения. Отец! Хватит сидеть и смотреть! Сделай что-то!